сидя у крохотного костерочка, попивая чаек. Понимаешь, как же все-таки на природе хорошо. Блин, а еще утром, даже днем еще даже, так было лень куда-то идти. А сейчас понимаю, хорошо, что пошла, потому что такое сидение дома никак не заменит. Это здорово. Просто на несколько километров выехать и пожать даже самый маленький костерочек. Всем спасибо. Всем увидимся. И вот небольшой костерок от моей небольшой, при моей небольшой вылазке. Чаечек, шоколадка, а костерок для души. А вон там, за пригорком, стоит моя Миридочка, красавица лисапетка. В общем, там стоит мой велосипедик. А здесь, ох, как бурно горит костер. Рочек. Маленький костерочек. А вот Волхов-то подрастаял. И летово, да? Поверх льда. Проверять, конечно, я не буду. Что-то не хочется открывать купальный сезон зимний.